каждый день в известный час. Мы включим камеры для вас, расскажем новости о нем, чтоб каждый знал, чтоб каждый знал, чем дышит город. Мальчишки и девчонки, в эфире новый выпуск детского телеканала, и посвящен он сегодня юбилею любимого города. Радостные лица, улыбки и светящиеся от удовольствия глаза. 11 сентября на улицы нашего города вышли, пожалуй, почти все его жители, ведь в этот день Старый Тамак отметил свой 250-летний юбилей. Дорогие горожане, поздравляем вас с днем рождения нашего замечательного города. Буквально за короткий промежуток времени он стал неописуемо красивым. Душа переполняется от того, что сегодня погода прекрасная, люди хорошие, у всех людей на лице улыбка. С праздником, любимый город! Первым пунктом празднования юбилея стала обновленная площадь перед кинотеатром «Салават». Именно там Алексей Изотов получил флаг города, который полгода провел на орбите Международной космической станции. Передал его космонавт, герой Российской Федерации Сергей Ревин. Теперь флаг с МКС будет храниться в Краеведческом музее. Дети, кадеты провезут этот флаг по улицам и проспектом и торжественно доставят его в большой зал, где начнется торжественное собрание по случаю юбилея. Прошла в этот день и церемония награждения городского марафона для детей-инвалидов и детей с ограниченными возможностями здоровья «Цветик-семицветик». В школах 10 и 33 были организованы творческие площадки, на которых 130 конкурсантов показали все свои возможности. Любимый город хочется поздравить с днем рождения и пожелать самое главное процветания, любви, здоровья, счастья и успехов всем жителям. Ретро-площадка, праздничная программа, перформанс, торговые ряды – все это и много больше смогли увидеть горожане на площади перед кинотеатром «Салават», которая буквально на один день окунула всех жителей в атмосферу уездного города. Поздравляем город Стерлитамак с праздником, с юбилеем и желаем, чтобы город процветал так и дальше и занимал всегда только первые места. Мы приехали из другого города сюда, Салавату. Поздравляем ваш город с юбилеем. Желаем процветания, все здорово. Всем здоровья, счастья. Ваш город всегда на первом месте у меня. Чисто, порядок, аллеи, все для людей, скамейки, урны, то, что хотим для своего города. У вас это все есть, и мы рады за вас. Решили в этот день и увековечить символ Стерлитамака – трех серебряных гусей с его герба. Знак изобилия этих птиц в наших краях. Открыли архитектурный объект «Гуси» в сквере перед администрацией города. Дорогой любимый город, с днем рождения тебя. Пусть твоя жизнь будет яркой. Пусть горожане чувствуют себя комфортно. Пусть этот город станет комфортным, удобным для проживания. Пусть дети в нем растут. Настоящим национальным подворьем стал фестиваль культур в парке «Садовик». Сотни героев в национальных костюмах, в импровизированных юртах, хатах и избах встречали горожан и гостей Стерлитамака с присущим нашим народам гостеприимством. Дорогие жители Стерлитамака, поздравляю вас с этим праздником. Дай Бог вам удачи, счастья в семье, на работе. Ну, всего хорошего. Я желаю нашему любимому городу Стерлитамаку процветания, счастья и больших побед. Также в парке «Садовик» вечером этого дня собрались все любители творчества. Разнообразные ретро-площадки, пионерские, танцевальные, вокальные, технические и многие другие порадовали жителей Стерлитамака. Как совсем юные горожане, так и представители старшего поколения запускали ракеты, играли в пионерские игры, читали стихи и наслаждались звуками духового оркестра. Очень любим наш город, очень рады, что такая замечательная дата сегодня. Вот пришли отпраздновать вместе со всеми нашими горожанами. Ну и, конечно, всем, кто любит этот город, мы хотели бы пожелать большой удачи. Всех горожан поздравляю с праздником! Сегодня действительно такой солнечный день, хоть и дождь идет. Я думаю, все гордятся нашим городом. От
маленьких до стареньких. Молодежные студенческие площадки, революционные танцующие улицы, улица строителей, выставка промышленных предприятий города, спортивные игровые площадки и даже общегородская зарядка. В этот день город наполнился яркими красками и задорным настроением. Делайте зарядку, будете в будете порядке. Делайте зарядку, будете в порядке. Любимый город, поздравляем тебя с 250-летием и желаем тебе процветания и хороших жителей. Дай Бог долголетия, еще 250 процветания нашему городу. Новая площадь перед торговым центром City Mall наполнилась в этот день песнями о Стерлитамаке. 18 композиций победители конкурса на лучшую песню о родном городе смогли по достоинству оценить все горожане. Еще одним подарком для жителей города стало долгожданное открытие фонтана на площади перед Башкирским концертным объединением. Музыкальный, с яркой подсветкой. Эта площадь стала еще одним любимым местом для встреч и прогулок всех горожан. Поздравляю город с днем рождения! Желаю, чтобы он был всегда красивый, чистый, ухоженный. Я так люблю свой Стерлитамак! Процветание, роста! Чтобы все у нас было хорошо, чтобы мы цвели. За этот год наш город расцвел и похорошел. Появились новые парки, благоустроенные аллеи и скверы. Интересно, а какое самое любимое место в Стерлитамаке у его жителей? Это старый город, где новые вот открылось возле театра, где фонтан открылись. Это изумительно. Парк Жукова. Много памяти о тех, кто пал на Великой Отечественной войне. Площадь напротив Поздравтеатра. Парк Гагарина. Проспект Ленина, потому что там находится наш любимый дворец пионеров. ГДК. Парк Гагарина. И здесь, и ГДК, и вообще, Стерлитамак – любимый город. Кинотеатр «Салават». Моя любимая аллея – проспект Ленина, она очень красивая. Сквер перед кинотеатром «Салават». Центр города, там находится река Стерля. Это то место, откуда начался наш город. И в честь него он и называется. Но самым популярным местом в этот день стала площадь перед обновленным городским дворцом культуры. Именно здесь на праздничном концерте выступили не только российские, но и зарубежные группы. Казанская группа «Волга-Волга» порадовала горожан как современными, так и советскими песнями в обновленной аранжировке. Известная англоязычная европоп-группа Joy спела свои самые известные синглы «Touch by Touch», «Valerie» и «Hello». Но самым ожидаемым исполнителем вечера стала российская поп-звезда, кумир миллионов, певица Ёлка.
Даже проливной дождь и первый осенний снег не испортили настроение поклонникам ее творчества. Сотни зонтов, дождевики не помешали горожанам танцевать на площади и петь вместе с известной певицей свои любимые хиты. Ярким и таким долгожданным завершением вечера стал праздничный салют. Почти 10 минут ночное небо Стерлитамака освещали сотни разноцветных залпов фейерверка. Каждый чувствовал себя частью единого целого и с гордостью мог сказать: «Это мы, Стерлитамак». Я от всей души поздравляю вас, всех наших горожан, всех наших гостей с этим праздником. Давайте все вместе поздравим наш любимый город. 3, 4. Поздравляем! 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 Средь гор рек великих под яркою звездою, просторов диких, счастливою судьбою, овеяны ветрами, всегда душою молод, и точно знаем с вами, зовется этот город Стерлитамак, город любви, в наших сердцах зажег свободу. Ты можешь любить, ты можешь мечтать, лишь сердце свое найдешь дорогу. Вперед по жизни с песней раскрасим этот город. Теплом улыбок вместе растопим лед и холод. И каждому рассвету всем сердцем улыбайся. Ценнее жизни нету, скорее просыпайся. Стерлитамак, город любви, в наших сердцах зажег свободу. Ты можешь любить, ты можешь мечтать, лишь сердце свое найдешь дорогу. Стерлитамак, город любви, в наших сердцах зажег свободу. Ты можешь любить, ты можешь мечтать, лишь в сердце своем найдешь дорогу. И ты узнаешь, что ты можешь все. Отмечают 250 лет Стерлитамака наши горожане. Любите свой город, гордитесь им. И смотрите детский телеканал. Пока-пока! Чем дышит город, чем живет, и чей успех ведет вперед.